царстве, в неком государстве жил-был богатый купец, именитый человек. И было у того купца три дочери, все три красавицы писаны, а меньше лучше всех. Любил он дочерей своих больше всего своего богатства, жемчугов, драгоценных камней, по той причине, что был он вдовец, и любить ему было некого. Любил он старших дочерей, а меньшую больше всех, потому что была хороша с собой и теплее всего к нему относилась. Собирается тот купец со своими, к своим торговым делам за море, за 39 земель, в 39-е царство, в 30-е государство. И говорит своим любезным дочерям: «Дочери мои милые, еду я по своим купецким делам за 39 земель, в 39-е царство, в 30-е государство. И коли вы будете жить без меня честно и смирно, привезу вам такие гостинцы, каких вы сами захотите, и даю вам сроку думать на это 3 дня. Думали они 3 дня и 3 ночи, пришли к своему родителю, и стал он их спрашивать, каких гостинцев желают. Старшая дочь, поклонясь отцу в ноги, говорит ему первая: «Государь ты мой, батюшка родимый, привези ты мне золотой венец из камней самоцветных, и чтоб был от них такой свет, как от месяца полного, как от солнца красного, и чтоб было от него светло в темную ночь, как днем». Поклонилась ему в ноги дочь средняя и говорит: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вези ты мне золотой и серебряной парчи, ни черных мехов соболиных, ни ожерелья жемчуга бурмийского, ни золота венца самоцветного, а привези ты мне зеркало из хрусталю восточного, цельного, беспорочного, чтобы, глядя в него, видела я всю красоту поднебесную, и чтоб, смотрясь в него, я не старилась, и красота б моя девичья прибавлялась». Поклонилась в ноги отцу меньшая дочь и говорит такого слова: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вози ты мне золотой серебряной парчи, ни черных соболей сибирских, ни ожерелья бурминского, ни зеркала хрустального, а привези ты мне цветочек аленький, краше которого нет на всем белом свете». Призадумался честной купец крепче прежнего и отвечает младшей дочери своей: «Ну, задала ты мне работу потяжелее сестренных. Коли знаешь, что искать-то, как не сыскать-то? А как сыскать то, чего сам не знаешь? Аленький цветок не хитро найти, да как же узнать мне, что краше его нет на всем белом свете? Буду я стараться, но на гостинец не взыщи». И отпустил он дочерей своих хороших, пригожих, в терема девичьи, стал собираться в путь дороженьку в дальние края заморские.
Вот ездит честной купец по чужим сторонам заморским, по странам, королевствам невиданным, меняет товар на товары того сходней, со придачей серебра да золота, золотой казной корабли нагружает, да домой отправляет. Отыскал он заветный гостинец для своей старшей дочери, вине с камнями самоцветными. Отыскал заветный гостинец для своей средней дочери, зеркало хрустальное. Не может он только найти заветного гостинца для меньшей любимой дочери. Не может найти аленького цветочка, краше которого не было на всем белом свете. Находил он в садах царских, королевских и султановой много аленьких цветочков. Такой красоты, что ни в сказке сказать, ни пером описать. А никто ему по руке не дает, что краше-то этого цветка нет на белом свете. Да и так он сам не думает. Вот едет он путем дорогу со своими слугами верными, песками сыпучими по лесам дремучим. И откуда ни возьмись, налетели на него разбойники. И, увидя беду неминучую, бросает честной купец свои караваны богатые с прислугой свою верную и бежит в темные леса. Меня растерзают звери лютые, чем попасть мне в руки разбойничьи поганые, доживать свой век в плену, в неволе. Бродит он по тому лесу дремучему, непроездному, непроходному, и что дальше идет, то дорога лучше становится. Словно деревья перед ним расступаются, а кусты раздвигаются. Смотрит назад, руки просунуть невозможно. Смотрит направо, пни до колоды, зайцу косому не проскочить. Смотрит налево, а и того хуже. Идет он день, от утра до вечера. Не слышит он реву звериного, ни шипения змеиного, ни крику совиного, ни голоса птичьего ровно около него. Все повымерло. Вот пришла и темная ночь. Кругом его хоть глаз выколи, а у него перед ногами светлехонько. Чем дальше идет, тем светлее становится. И стало, почитай, как белый день, а не слышно шуму и треска пожарного. Выходит он под конец на поляну, широкую-широкую, а посередине той поляны широкой стоит дом, не дом. Чертог, не чертог. Дворец королевский или царский, весь в огне, в серебре и золоте, и в каменях самоцветных, весь горит и светит. Все окошки во дворе растворены, и играет в нем музыка, музыка, какой никогда он не слыхивал. Входит он во дворец по лестнице, с тланной кармазинным сукном, с оперилами позолоченными. Вошел в горницу, нет никого. В другую, в третью, нет никого. Пятую, десятую, нет никого. А убранство везде царское, неслыханное, невиданное, золото, серебро, хрустали восточные. Дивится честной купец такому богатству несказанному,
а вдвойне дивиться того, что не то, что хозяина нет, никого нет, прислуги нет, а музыка продолжает играть. Вот видит он в окна растворенные, что кругом дворца разведены сады диковинные, плодовитые, цветы цветут красоты неписанной, и захотелось ему по тем садам прогуляться. Сходит он по лестнице другой, из мрамора зеленого, из малахита медного, с перилами позолоченными, сходит прямо в зеленые сады. Гуляет он и любуется. На деревьях висят плоды спелые, румяные, сами в рот лезут. Глядя на них, слюнки текут, цветы цветут распрекрасные, махровые, пахучие, всякими красками расписанные. Птицы летают невиданные, словно по бархату зеленому и пунцовому, золотом и серебром выложенному. Песни поют райские. Фонтаны воды бьют высокие, глядя на их вышину, голова запрокидывается. И бегут, и шумят ключи родниковые по колодам хрустальным. Видит он на пригорке зеленого цвета цветок цвету алого, красоты невиданной, неслыханной, что ни в сказке сказать, что ни пером описать. У честного купца дух захватывает, подходит он к цветку, запах от цветка по всему саду ровно струя бежит. Затряслись руки-то у купца, затряслись, возговорил он голосом радостным. Вот он, вот же он, цветочек аленький, какого нет краше на белом свете, о ком просила дочь меньшая любимая, вот же он. И проговорив таковы слова, он подошел и сорвал аленький цветочек. В ту же минуту без всяких туч блеснула мольной молнией и ударил гром. Земля зашаталась под ногами и вырос, как будто из-под земли перед купцом зверь не зверь. Страшилище страшное, чудо-юдо мохнатое, и заревел он голосом диким. Что ты сделал? Как ты посмел сорвать в моем саду мой заповедный любимый цветок? Я хранил его паче зеницы ока моего и всякий день утешался на него глядячи, а ты лишил меня всей утехи в моей жизни. Я хозяин дворца и сада, я принял тебя, как дорогого гостя из званного, накормил и спать уложил, а ты эдак-то заплатил за мое здоровье, за мое добро. Знай же свою честь, участь твоя горькая, умереть тебе за свою вину смертью безвременную. И несчастное число голосов диких со всех сторон завопило. Умереть тебе смертью безвременную. У честного купца
От страха зуб на зуб не попадает. Он оглянулся кругом и видит, что со всех сторон из-под каждого дерева и кустика, из воды, из земли лезет к нему нечистое и несметное все страшилища безобразные. И упал он на колени и начал просить. Возговорил он голосом жалобным. «Господин честной, зверь лесной, чудо морское, как величать тебя, не знаю, я не ведаю. Не погуби ты души моей христианской за мою дерзость безвинную. Не прикажи меня рубить и казнить, прикажи слово молвить. Есть у меня 3 дочери-красавицы, хорошие и пригожие, обещал я им по гостинцу привезти, старшей дочери самоцветный венец, средней дочери зеркало хрустальное, а меньший, любимый, самый, аленький цветочек, какого бы ни было краше на белом свете. Старшим дочерям гостинцы-то я сыскал, а меньшей дочери гостинцы отыскать не мог. Увидал я такой гостиницу у тебя в саду, аленький цветочек. И я подумал, что такому хозяину, богатому, прибогатому, славному и могучему не будет жалко цветочка аленького. О ком просила моя меньшая дочь? Любимая, каюсь я в своей вине перед твоим величеством. Ты прости ты меня, неразумному, глупому. Отпусти меня к дочерям моим родимым и подари цветочек аленький для гостинца, для моей меньшей, любимой дочери. Заплачу я тебе казны золотой. Что потребуешь? Раздался по лесу хохот, словно гром загремел. И говорит купцу зверь лесной, чудо морское, не надо мне твоей золотой казны, мне своей девать некуда. Нет тебе от меня никакой милости, и разорвут тебя мои слуги верные на куски, на части мелкие. Есть только одно для тебя спасение. Я отпущу тебя домой невредимого, награжу казной несчастную, подарю цветочек аленький. Коли дашь ты мне слово честное купецкое, что пришлешь за место себя одну из дочерей своих хороших, пригожих, я обиды ей никакой не сделаю. Будет она жить у меня в чести и приволье, как сам ты жил во дворце моем. Стало скучно мне товарища случить. Так и пал купец на сырую землю, горючими слезами обливаясь. Господин честной, зверь лесной, чудо ты морской, да и как мне быть, коли дочери-то мои хорошие и пригожие по своей воле не захотят ехать к тебе? Ну не связать же мне им руки-то ноги, ну как же я их насильно-то присылать буду? Да и каким путем до тебя и доехать? Я ехал к тебе ровно 2 года. По каким местам, по каким путям, я не ведаю, я не помню. Возговорит купцу зверь лесной, чудо морское. Не хочу я, невольница, пусть придет твоя дочь сюда по любви к тебе. Своей волею и хотением. А коли дочери твои не поедут по своей воле и хотению, то сам приезжай, велю я казнить тебя смертью лютую. А как приехать ко мне, не твоя беда. Дам я тебе перстень с руки моей. Кто наденет его на правый мизинец, тот очутится там, где пожелает, воединое око мгновения. Сроку даю тебе дома пробыть 3 дня и 3 ночи. И только честной купец успел надеть перстень на правый мизинец,
как очутился он в воротах своего широкого двора. В ту пору в те же ворота въезжали его караваны, богатые с прислугой верную, и привезли они казны и товаров втрое против прежнего. Поднялся в доме шум и гвалт. Приказал принести сундуки дорожные, железом окованные. Доставал он старшей дочери золотой венец. Золото аравийского на огне не горит, а в воде не ржавеет, с камнями самоцветными. Достает гостиниц средней дочери зеркало хрустального восточного. Достает гостиниц меньшей дочери золотой кувшин с цветочком аленьким. Старшие дочери со всеми от радости рехнулись, унесли свои гостинцы в терема высокие, и там на просторе ими досыта и потешались. Вот только дочь меньшая, любимая, увидав цветочек аленький, затряслась, заплакала и точно в сердце что-то ужалило. «Ну что ж ты, дочь моя, милая, любимая, не берешь ты своего цветка-то желанного? Да краше его нет на белом свете!» Взяла дочь меньшая цветочек аленький ровно, нехотя. Руки отцовы целует и плачет горючими слезами. Завтра позвал к себе купец старшую дочь. Рассказал ей все, что с ним приключилось, все от слова до слова. И спросил, хочет ли она избавить его от смерти лютой и поехать жить к зверю лесному, к чуду морскому. Старшая дочь наотрез отказалась. Пусть та дочь и выручает отца, для кого он доставал этот аленький цветочек. Позвал честной купец к себе другую дочь, среднюю, рассказал ей все, что с ним приключилось, все от слова до слова, и спросил, хочет ли она избавить его от смерти лютой и поехать жить к зверю лесному, к чуду морскому. Средняя дочь наотрез отказалась. Пусть та дочь и выручает отца, для кого он доставал аленький цветочек. Позвал честной купец меньшую дочь и стал ей все рассказывать, все от слова до слова. И не успел кончить речи своей, как стала перед ним на колени дочь меньшая любимая и сказала: «Благослови меня, государь мой, батюшка родимый, я поеду к зверю лесному, чуду морскому, и стану я жить у него. Для меня достал ты аленький цветочек, мне и надо выручать тебя. Не плачь, не тоскуй, житье мое будет богатое, привольное. Зверя лесного, чуда морского я не испугаюсь, буду служить ему верою и правдою, исполнять его волю господскую, а может, он надо мной и сжалится. Не оплакивай ты меня живую, словно мертвую. Может, Бог даст, я и вернусь к тебе». Прошел третий день и третья ночь. Пришла пора расставаться честному купцу, расставаться с дочерью меньшую, любимую. Он целует, милует ее, горячими слезами обливает и кладет на нее крест благословения свое родительское. Вынимает он перстень зверя лесного, чуда морского из ларца кованого. Надевает перстень на правый мизинец меньшей, любимой дочери и не стал ее в ту же минуточку со всеми ее пожитками. Очутилась она во дворе зверя лесного, чуда морского. Взяла она из кувшина золоченого любимый цветочек аленький,
Сошла она в зеленые сады, и запели птицы свои песни райские. А деревья, кусты и цветы замахали своими верхушками, ровно перед ней преклонялись. Выше забил фонтаны воды, и громче зашумели ключи родниковые. И нашла она то самое высокое место, пригорок буравчатый, на котором сорвал честной купец цветочек, аленькой, краше которого нет на белом свете. И вынула она тот аленький цветочек из кувшина золоченого и хотела посадить на место прежнее. Но он сам вылетел из рук ее и прирос к стеблю прежнему и расцвел краше прежнего. Удивилась она такому чуду чудному, диву дивному, порадовалась своему цветочку аленькому заветному и пошла назад в палаты свои дворцовые. И в одной из них стоит стол накрыт, и только она подумала, видно, зверь лесной, чудо морское на меня не гневается и будет ко мне милостивых, и господин благосклонен, как на белой мраморной стене появились словеса огненные. Не господин я твой, а послушный раб. Ты моя госпожа, и все, что тебе пожелается, все, что тебе на ум придет, исполнять я буду с охотою. Прочитала она словеса огненные, и пропали они со стены белой мраморной, как будто их никогда не было там. Так и стала жить да поживать молодая дочь купецкая красавица писаная. Всякий день ей готовы наряды были новые, богатые и умбранства такие, что цены им нет ни в сказке сказать, ни пером написать. Всякий день угощения и веселья новые, отменные. Катание, гуляние с музыкой на колесницах, без коней и упряжки по темным лесам. А те леса перед ней расступались и дорогу давали ей широкую, широкую и гладкую. И стала она рукоделиями заниматься, рукоделиями девичьими, подарки посылать батюшке родимому, день ото дня чаще ходить в залу беломраморную, говорить речи ласковые своему хозяину милостивому и читать на стене его ответы и приветы словесами огненными. Мало ли, много ли времени прошло, скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается. Стала привыкать к своему житию, бытию молодая дочь купецкая, красавица писаная. И возлюбила она своего господина милостивого день ото дня, и видела она, что недаром он зовет ее госпожой своей, и что любит он ее пуще самого себе. И захотелось ей его голоса послушать. Захотелось с ним разговор провести. Не ходя в палату беломраморную, не читая словесов огненных, стала она его о том молить и просить. Да зверь лесной чудо-морской не скоро на ее просьбу соглашается. Испугать ее своим голосом опасается. Упросила она своего хозяина ласкового, и не мог он ей сопротивным быть. И написал он ей в последний раз на стене беломраморной словесами огненными. «Приходи сегодня во зеленый сад, сядь в свою беседку любимую, листьями, ветками, цветами заплетенную, и скажи так. Говори со мной, мой верный раб». И мало спустя времечко побежала молода дочь купецкая, красавица писаная во сады зеленые, входила в беседку свою любимую листьями, ветками, цветами заплетенную и садилась на скамью парчевую и говорит, задыхаючись,
Бьется сердечко у ней, как у пташки пойманной, говорит таковые слова. Не бойся ты, господин мой добрый, ласковый, испугать меня своим голосом. После твоих милостей не убоюсь я и рева звериного. Говори со мной, не опасаючись. И услышала она ровно, кто вздохнул за беседкою, и раздался голос страшный, дикий, язычный, хриплый и сиплый, да и то говорил он еще в полголоса. Вздрогнула она сначала, молодая дочь купецкая, красавица писаная, услыхав голос зверя лесного, чуда морского, только со страхом своим совладала и виду, что испугалась, не подала. И скоро слова его ласковые и приветливые, речи умные и разумные, стала слушать она и заслушивалась, и стало у ней на сердце радостно. Прошло мало ли, много ли времени, скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается. Захотелось молодой дочери купецкой красавицы писаной увидеть чудо, юдо страшное своими глазами, зверя этого лесного. И стала она его о том просить и молить. Долго он на то не соглашается, испугать ее опасается. Да и был он такое страшилище, что ни в сказке сказать, ни пером написать. Не только люди, звери дикие опасались и разбегались. И говорит зверь лесной, чудо морское, таковы слова. Не проси, не моли ты меня, госпожа моя распрекрасная, красавица ненаглядная, чтоб показал тебе я свое лицо противное, свое тело безобразное. Голосу моему ты привыкла, мы живем с тобой в дружбе, согласии, друг с другом, почитай, не разлучаемся, и любишь ты меня за любовь мою к тебе несказанную. А увидя меня страшного и противного, возненавидишь ты меня несчастного и погонишь ты меня с глаз долой. А я в разлуке с тобой умру от тоски. Не слушала таких речей молодая купецкая дочь, красавица писаная, и стала молить зверя пуще прежнего. Если ты стар человек, так будь мне дедушка. Если Середович, будь мне дядюшка. Если же молод ты, будь мне названный брат. И поколь я жива, будь мне сердечный друг. Долго-долго лесной зверь, чудо морское, не поддавалось на такие слова, да не мог просьбам и слезам своей красавицы сопротивляться. «Не могу я тебе сопротивным быть по той причине, что люблю тебя пуще самого себя. Исполню я твое желание, хотя знаю, что погубило мое счастье, и умру я смертью безвременной. Приходи в зеленый сад в сумерки серые, когда сядет за лес солнышко красное, и скажи, покажись мне, верный друг, и покажу я тебе свое лицо противное, свое тело безобразное». Боялась, не устрашилась. Крепко на себя понадеялась молодая дочь купецкая, красавица писаная.
В те поры, не мешкая ни минуточки, пошла она в зеленый сад дожидаться часу урочного. И когда пришли сумерки серые, опустилась за лес солнышко красное, проговорила она: «Покажись мне, мой верный друг». И показался ей издали зверь лесной, чудо морское. Он прошел только поперек дороги и пропал в частых кустах. И не видела света молодая дочь, купецкая красавица писаная, всплеснула руками белыми, закричала истошным голосом и упала на дорогу без памяти. Лежавши долго ли, мало ли времени, опамятовалась молодая дочь купецкая, красавица писаная, и слышит, плачет кто-то возле нее горючими слезами, обливается и говорит голосом жалостным: «Погубила ты меня, моя красавица возлюбленная. Не видать мне больше твоего лица распрекрасного. Не захочешь ты меня даже слышать, и пришло мне время умереть смертью безвременную». И стало ей жалко и совестно, и совладала она со своим страхом великим и со своим сердцем робким девичьим, и заговорила она голосом твердым: «Нет, не бойся меня, не бойся ничего, мой господин добрый и ласковый, не испугалась я больше твоего вида страшного, не разлучусь я с тобой, не забуду твоих милостей. Покажись мне теперь же в своем виде давнешнем, я только впервые испугалась». Показался ей лесной зверь, чудо морское, в своем виде страшном, противном, безобразном, только близко подойти к ней не осмелился, сколько она ни звала его. Но гуляли они до ночи темной и вели беседы прежние, ласковые и разумные, и не чуяла никакого страха молодая дочь купецкая, красавица писаная. Не страшно ей было. И прошло тому немало, много времени. Скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается. И вот однажды привиделось во сне молодой купецкой дочери, красавице писаной, что батюшка ее нездоров лежит. И напала на нее тоска неусыпная, увидала ее в тоске и слезах зверь лесной, чудо морское. И сильно закручинился и стал спрашивать, отчего она в тоске, в слезах? Рассказала она ему свой недобрый сон и стал просить у него позволения повидать своего батюшку родимого и сестриц своих любезных. Thank you.
и возговорит к ней зверь лесной чудо морское. И зачем же тебе мое позволение? Золот перстень мой у тебя лежит, надень его на правый мизинец и очутишься в дому батюшки родимого. Оставайся у него, пока не соскучишься, и только я скажу тебе, коли ты ровно через 3 дня и 3 ночи не воротишься, то не будет меня на белом свете, и умру я той же минутою по той причине, что люблю тебя больше, чем самого себя, и жить без тебя не могу. Стала она заверять его словами заветными и клятвами, что ровно за 1 час до 3 дней и 3 ночей воротится она в палаты его высокие. Простилась она с хозяином своим ласковым и милостивым, надела на правый мизинец золот перстень и очутилась на широком дворе честного своего дома батюшки родимого. Прибежала к ней прислуга и челядь дворовая, подняли шум и крик, прибежали сестрицы любезные, и, увидевши ее диву, дались красоте девичьей, ее наряду царскому королевскому, подхватили ее под руки белые и повели к батюшке родимому. Батюшка нездоров лежит, ни радости, ни день, ни ночь ее вспоминаючи, горючими слезами обливаючись. И не вспомнился он от радости, увидавши свою дочь милую, хорошую, пригожую, меньшую, любимую. И дивился он красоте ее девичьей, ее наряду царскому, королевскому. Долго они целовались и миловались, ласковыми речами утешались. Рассказала она своему батюшке родимому и своим сестрам старшим любезным про свое житие-бытие у зверя лесного, чудо морского, все от слова до слова, никакой крохи не скрывающей. И возвеселился честной купец ее житию богатому царскому королевскому и дивился, как она привыкла смотреть на своего хозяина страшного и не боится зверя лесного, чуда морского. Сам-то он об нем, вспоминаючи, дрожкой дрожал. Сестрам же старшим, слушая про богатство несметной меньшей сестры и про власть царскую над своим господином, словно над рабом своим, завистно им стало. День проходит, как единый час. Другой день проходит, как минуточка. А на третий день
стали уговаривать меньшую сестру, сестры старшие, чтобы не ворочалась она к зверю лесному, чуду морскому. Пусть Деде околеет, туда ему и дорога. И когда пришел настоящий час, стало у молодой купецкой дочери, красавицы писаной, сердце болеть и щемить, ровно стало что-нибудь подмывать ее, и смотрит-то она то и дело на часы отцовские, а все равно ей пускаться в дальний путь. А сестры с ней разговаривают, о том о сем расспрашивают, подзадерживают. Однако сердце ее не вытерпело. Простилась дочь меньшая, любимая красавица, писаная со честным купцом, батюшкой родимым. Приняла от него благословение родительское. Простилась с сестрами старшими, любезными, со прислугою верную, челядью дворовую. И, не дождавшись единой минуточки до часа урочного, надела золот перстень на правый мизинец и очутилась во дворце белокаменном. В палатах высоких зверей лесного чуда морского и дивуючись, что он ее не встречает, закричала она громким голосом: «Где ж ты, мой добрый господин, мой друг верный? Что ж ты меня не встречаешь? Воротилась я раньше срока назначенного целым часом со минуточкой». Ни ответа, ни привета не было. Тишина стояла. В зеленых садах птицы не пели, не звучало песен райских, не били фонтаны воды, не шумели ключи родниковые, не играла музыка в палатах высоких. Трогнуло сердечко у кубецкой дочери, красавицы писаной, почуяла она нечто недоброе. Обежала она палаты высокие, сады зеленые, звала зычным голосом своего хозяина доброго. Нет нигде Анонова, и ни привета, никакого голоса послушного. Побежала она на пригорок муравчатый, где рос красовался ее любимый цветочек аленький, и видит она, что лесной зверь, чудо морское, лежит на пригорке, обхватив цветочек своими лапами безобразными. И показалось ей, что заснул он, ее дожидаючись, и спит теперь крепким сном. Начала будить его потихоньку дочь купецкая, красавица писаная, а он не слышит. Принялась будить покрепче, схватила его за лапу мохнатую и видит, что зверь лесной, чудо морское, бездыханен, мертв лежит. Помутились ее очи ясные, подкосились ножки резвые. Пала она на колени, обняла руками белыми голову своего господина доброго, голову безобразную, противную, и завопила истошным голосом: «Ты встань, пробудись, мой сердечный друг! Я люблю тебя, как жениха желанного!» И только таковы слова она вымолвила, как заблестели молнии со всех сторон. Сотрясла земля от грома великого, удара громового стрела каменная в пригорок муравчатый. И упала без памяти молодая дочь купецкая, красавица писаная. Много ли, мало ли времени она лежала без памяти, не ведаю. Только очнувшись, видит она себя во палате высокой беломраморной. Сидит она на золотом престоле с каменями драгоценными и обнимает ее принц молодой, красавец писаный, на голове с короною царскою. В одежде златокованной перед ним стоит отец с сестрами, а кругом на коленях стоит свита великая, все одетые в парчах золотых, серебряных.
И возговорит к ней молодой принц, красавец, писанный на голове с короною царскою. Полюбила ты меня, красавица ненаглядная, в образе чудища безобразного, за мою доброту к тебе, за любовь к тебе. Полюби же меня теперь в образе человеческом. Будь моей невестой желанной. Злая волшебница прогневалась на моего родителя покойного, короля славного и могучего. Украла меня еще малолетнего и сатанинским колдовством своим, силою нечистую, обратила меня в чудище страшное и наложила таковое заклятие, чтобы жить мне в таковом виде безобразном, противном и страшном для всякого человека, для всякой твари Божьей, пока не найдется красная девица, какого бы роду и звания ни была она, и полюбит меня в образе страшилища и пожелает быть женою моею законную. И тогда колдовство все закончится, и стану я опять по-прежнему человеком молодым и пригожим. И жил я таким страшилищем-пугалом ровно 30 лет. Ты одна полюбила меня, полюбила чудище противное, безобразное за мои ласки и угождения, за мою душу добрую, за любовь мою к тебе несказанную. И будешь ты зато женою короля славного, королевою в царстве могучем. Тогда все тому подивились, свита до земли поклонилась, честной купец дал свое благословение дочери меньшей любимой и молодому принцу королевичу. И бояре великие, кавалеры ратные, и немало немедля принялись веселым пирком да за свадебку, и стали жить молодые да добра наживать. Спасибо тебе большое. Спасибо, Сережка. Спасибо.